Слова нарушили молчание, и выполняя обещание, я начинаю говорить, и ночь шевелится, и время в происходящее не верю. Но перед вами на бумаге история моя кричит пожаром, бурей, пьяным штормом. Уже ли это все слова? Но за задернутую шторой царапает стекло листва. Я двери еще не открываю, еще не найдены ключи. Недолго, постояв у края, навечно замолчишь. Мы с ней узнаем и про это. Ее не отражают зеркала, ее преследуют поэты. И вот она в 5 шагах за этой дверью, в театре, в интернете и в стихах. В происходящее не верю, теперь мы связаны одной судьбой, любовью, страшной маской. Над нами месяц голубой, и он по-прежнему прекрасный. Я буду слушать каждый вздох из губ твоих, и чтоб ты ни сказала, я передам все, что смогу, что мне судьба наобещала, гореть с тобой в одном аду, во всем всегда быть виноватым, и через это я пройду. Сужденье черни бесноватой, аплодисментов шум пустой. Над нами месяц голубой, и это как приказ о наступлении, как объявление войны. Мы совершили преступление и требуем не тишины, проклятия! Но слово сказано, записано, осуждено, и перед нами то прекрасное, которое на всех одно.